Безопасность в лесу. Ребята, в окрестностях все чаще видят диких зверей. Недавно кабан сломал изгородь на поле треки. Вчера мистер Уиллер видел медведя на опушке, а на лужайке для кемпинга заметили змею. Еще и змеи! Мы должны позаботиться о том, чтобы никто не пострадал. Верно. Развесим в лесу таблички, чтобы все были осторожнее. Что ж, тогда за дело. Хорошо. Ну что, вы будете фотографировать? Конечно! Та-дам! Последняя модель. Классная, правда? Питер, крутой камеры недостаточно. Нужно уметь фотографировать. Вот так, вот так и вот так. Ну ладно. Пошли, Питер, поснимаем животных, пока не стемнело. Да, пошли! О, ребята, подождите! Вот так. Еда для белки. То, что нужно, чтобы ее сфотографировать. О! Вот и она! Подожди, ну Ух ты, какая птичка! А я Питер, лучший в мире фотограф. О! Хочешь, чтобы я сделал селфи? Давай. Скажи сыр. А ну-ка, отстань от меня! Ой! Ух ты, какая красивая бабочка! Фотографировать так весело. не очень. Что с вами, ребята? Снимать животных не так уж и легко. Ух ты! Это олененок! Вот класс! Сейчас я его сфотографирую. Пошли! Давай, давай! Ребята, нам нельзя заходить в лес. Стойте! Так, сейчас классный кадр будет. О, Питер! Джонни, тише можно? А то ты испугнешь олененка. Вот так, сейчас. Там змея! Питер! Питер, ты цел? Я лодыжку растянул. Еще змеи! Лес сегодня такой красивый. На помощь! Помогите! Что это? Кто-нибудь, помогите! О, Эмбер! Ребята, что случилось? Эмбер! Питер упал в яму, где полно змей! Это ужасно! А ну прочь! Питер, стой! Эмбер! Змей трогать нельзя. Если ты их потревожишь, они могут напасть. Ты серьезно? Да, держись крепче. Нам пора выбираться из змеиной ямы. Ну, все в порядке. Теперь можно и передохнуть. Спасибо, Эмбер. Спасибо. Питер, запомни, животных тревожить нельзя. Я же не знал, что упаду в яму со змеями. Нельзя забывать, что в лесу может быть очень опасно. Ходите только по специально проложенным дорожкам. Сойдя с них, вы рискуете столкнуться с дикими зверями. Если вы увидели опасное животное, ничего в него не бросайте, не кричите и не бегите. Это может испугать или разозлить его. Лучше всего медленно отойти назад, оглядеться и спрятаться за камнем или деревом. Ну что, все запомнили? Да, запомнили. Это Билл.
поделка. Жаркий денек. Молодец, Спуки. Спасибо тебе, Стейси. Подожди, Спуки, А? минуточку. М? А у меня для тебя сюрприз. И какой же? Каждый раз я буду давать тебе наклейку за помощь другу. За 5 наклеек подарю тебе радужные шины. О, радужные шины! Ура, вот класс! Ха-ха! Тогда не буду терять время. Пока! Увидимся! Доброе утро, город Бромс! Сегодня днем опять будет очень жарко, поэтому ограничьте время пребывания на улице и позаботьтесь о своем здоровье. Быстренько соберу наклейки и получу новые шины. Помогите, застрял! Это Бенни. Держись, приятель. Вот и все. Спасибо, Спуки. Не за что. Просто будь осторожнее. Похоже, Спуки сегодня в хорошем настроении. Питер, нельзя было поточнее? Нет, мне жарко. Джонни, принеси мяч. Нет, это ты его туда забросил. Сам и иди. Нет, я не могу. Привет, Пости. Прости, задержался. Где ты пропадал? Не представляешь, сколько у меня еще дел. Ничего, сейчас наверстаем. Спуки, не так быстро! Быстрее! Можно и быстрее. Держись! Привет, Масти. Надеюсь, недолго ждал. Давай оттащу тебя обратно. У тебя много работы даже в такой жаркий день. Все, погнали. Стой, это мой нос! Спуки, подожди! Но ты точно справишься? Да, все отлично. Не надрывайся, Спуки. Мы можем позвать на помощь Роя. Не надо, я справлюсь сам. Ого, вот это да. Молодец, Спуки. Спасибо, делаю, что могу. Так, осталась всего одна наклейка. О нет, Спуки, с тобой все в порядке? По-моему, тебе нужно отдохнуть. Нет, нет, все прекрасно. Мне пора. Подожди! Ох, он слишком старается. Еще одна наклейка, и я получу шины. Что-то мне нехорошо. Сегодня все так тяжело дается. Я так хочу домой отдохнуть. О, и как мне плохо. Дети на дороге! Берегись! О нет, Спуки! Помогите! Внимание, внимание! Спуки повис на дорожном ограждении над обрывом. Ребята, вы знаете, что делать? Конечно! Спуки! Помогите, я сейчас упаду! Спокойно, Спуки, мы тебе поможем. Хелли, ты поддержишь Спуки снизу, а мы с Роем вытащим его наверх. Хорошо! Все, держу. Все, можно тянуть. Ладно, тогда начали. Спуки! Вот так. Готово, Спуки. Спасибо, Эмбер. Спуки, все могло быть хуже. Тебе и правда стоило отдохнуть. Если объявили, что будет жара, старайтесь не выходить на улицу. В жару мы потеем и теряем влагу, поэтому нужно больше пить, чтобы избежать обезвоживания. Если вы почувствовали головокружение или тошноту, как можно быстрее зайдите в прохладное помещение. Если не станет лучше, вызывайте скорую. У вас солнечный удар. Хорошо. Я больше не буду так носиться в жару. Мы будем осторожнее. Самое важное – твое здоровье. Я знаю, но я хотел получить последнюю наклейку. И ты ее получил.
Вот твои радужные шины. Ух ты! Я правда их заслужил? Бенни сказал мне, что ты и ему помог. Ну да, так и есть! Ура! Радужные шины! Ух ты! Пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу-биу. Если что-то произойдет, пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу-биу, то Эмбер к вам всегда на помощь придет. Мы все спешим мир познавать, забавно жить на свете.